Ребята, всем привет! Вот мы сегодня приехали на дачу. Сегодня 30 марта. У нас вчера был и позавчера сумасшедший просто ветер. И посмотрите, что он нам тут натворил. Картошку мою всю открыл. Эти мои все парники завалил. Он прям выдрал, видите, вот колышки. И вот так вот все выдрал. Мои посадки тут все нарушил. Да. Сейчас будем. Но здесь ничего не было. Здесь не особо страшно. Посмотрите, как все цветы выгнулись. Ветер просто был нереальный. У нас даже есть и трагические случаи в городе. Деревья завалились прям на людей. Ой. Все погнулись. Ужас. Просто лежат нарциссики мои. Как ветер сюда дует, не пойму. Что еще у нас тут приключилось? Главное, земля, смотришь, земля сухая. А ветер, и хотя и дождь был, у нас в городе был дождь. Ну как же ж так, а? Ну как? Еще и обещают всю следующую неделю холодную, вплоть до того, что мороз будет ночью. Небольшой, но он мне тоже совершенно не нужен. Я уже настроилась на весну. Так, сейчас будем все складывать. Так вроде ничего больше не произошло. Это мы приехали на проверку, что тут было. Я так и знала, что он эти парники мне снесет. Так, чесночок. Так, у меня тут, как всегда, обход идет. И вот помните, я вам говорила, что у меня на вот этих вот, на двух деревцах почечки не растут. А нет, вот они начинают. Здесь на этом, правда, не видно еще. А на этом начала. Это у нас что это? Опять я забыла. Короче, то ли слива, то ли абрикос. Еще остался персик. Еще персик остался. Так, ну что, надо пойти что-то поделать. Завтра тоже дождь обещают вечером. В воскресенье вообще целый день будет дождь. Ой, прямо все охоту отбивают работать. Ну, дождь тоже надо. Но земля, кстати, сухая. Я вот так пальцем потрогала. Не знаю, где этот дождь. Наверное, только в городе, где не нужно, поливает. А там, где нужно, не поливает. Так, обошла я. Короче, какая-то собака у нас тут лазит в прямом смысле слова. И она мне поломала смородину, которую, вернее, малину, которую я купила. С этим зелененьким, с таким отросточком. Это мне не нравится. Надо срочно ставить забор. Просто срочно. Вот у меня такое подозрение. Вот видите, вот здесь вот она. Здесь вот она проходит. И все. Я здесь ничем не могу закрыть. Тут такие хлипкие эти. Что оно вот болтается. Она толстая прошла и все сдвинула.
Либо надо тут закрепить мне сейчас чем-то. Сейчас, короче, пойду. Такие лапы здоровые. Ребята, буду теперь записывать звук так, потому что у нас там идут и рядом, и у нас строительные работы. Очень шумно, очень слышно эту пилу. Поэтому записываю так звук. Значит, вот этот кусочек, где я посадила чеснок, я решила его немножко тоже облагородить. Там, получается, идет как бугорок такой вот. Его, может быть, очень плохо видно, но он есть. И вот я вот посадила, я сейчас показывала лук там тоже. Вот, и здесь я лук тоже посадила. И хотела вам показать, что пророс. Вижу, что есть уже эти всходы. Это лук Exhibition. Вот, но я очень боюсь, что может ночные эти температуры, мороз, что он может мне все испортить. Короче, расстроилась я немножко, ну, то ладно. Посадим снова, да, не будем отчаиваться. И хотела я вот эту вот кусочек этот немножко разгромадить. Вилы взяла, приготовила себе сапку. Но земля, конечно, так как она не обрабатывалась уже очень долго, столько там этих разных корней, просто я замучилась. Я вся мокрая стала, потому что это надо постоянно собирать их, убирать, да, все выкорчевывать. И хочется же все сделать как положено. Хотя здесь земля, в принципе, неплохая. Она такая рыхленькая. И вот я вилами и сапкой немножко тут расчистила и решила оставить все-таки этот горбик, потому что увидела, что у соседей так дыня растет, прямо на таком пригорочке. Вот. И я подумаю еще, что, может быть, дыню, может быть, посажу туда кабачки, да, какие-то. Вот там, в принципе, 1-2 кабачка еще войдет, и какую-то там одну дыньку посадить, или даже, может быть, 2 туда войдет. Вот, и почистила немножко эту территорию. Она солнечная достаточно, хотя там ветерок, ну ветер везде. Я думаю, может быть, поставим забор-то и не будет так сильно дуть. А вот этот участочек, где у меня вот редиска растет, вот видите, где эти деревья спиленные, там у меня редиска, там маловато места будет, там же я туда хочу арбузы посадить, хотя бы там, да, штук 5 кустиков. Ну, издалека, может, кажется, конечно, что маленькая территория, но там 5 метров вот так вот идет в длину. То есть я думаю, что арбузов 5 туда влезет. А дыньку мне можно будет вот на этот участок посадить. Ну, тоже пару кустиков, господи, достаточно так в качестве эксперимента, учитывая, что мы никогда ничего не выращивали, как оно там, что там оно будет. Посмотрим. Но чеснок очень хорошо взошел у меня. Вот, посмотрим, что там из него получится. Так, а здесь я решила посидеть, немножко передохнуть. Какое-то у меня было совсем сегодня нерабочее настроение, настроя не было никакого. Мы приехали экспромтом, так как надо, да, подготовить и лес для забора. И вот я сижу и рассуждаю, что все-таки мы с этой первой секцией немножко лоханулись. Надо все-таки брать лак и покрывать сверху морилку лаком, потому что прошел дождь, а дождь был очень сильный, и он снял хорошо краску, эту морилку. Я уже решила туда не ходить, не смотреть, потому что на видео это, возможно, будет не так заметно. Вот, но прям сильно так стало светлее это дерево. И мы решили, что завтра подъедем, наверное, купим этот лак. Хотя бы в 1 слой покроем. Хотя бы в 1 слой. Вот, чтобы хоть как-то защитить эту древесину, да, от вот этих вот таких вот непогод. И вот я пока сидела, увидела, что еще у нас растут цветы. Вот эти вот цветы,
непонятный для меня. То ли это лилии, то ли это петушки. Не знаю я, что это за цветок такой. Никто мне так и не написал, что это такое. Потому что там есть и петушки, и вот такие вот, видите, вот как соцветием таким, да, прямо вот оно цветет. Не знаю, я же ж не понимаю, в этом ничего у нас никогда такого не было. Никогда огорода не было, никогда этих цветов. Это не мы сажали, это еще от старых хозяев. Оно прям такой вот полосочка идет. Вот. И посмотрим, что получится. Потому что если понравится, то мы их, конечно же, отсюда пересадим. Потому что мы здесь ходим, топчем. Все это. Вот я показываю, что это за цветок такой. Ну, там вперемешку, я же говорю, там вперемешку и ирисы. Вот, и потом в дальнейшем вот здесь вот будет везде забор. И я думаю, что там и ветра не будет уже такого, да, и здесь гамачки будут. И вообще хочу здесь сделать зону такую отдыха, засеять все, выровнять землю, засеять все травой такой вот газонной. Вот, чтобы можно было там, как говорится, и на травке посидеть, и зелень все-таки, да, закрывать все плиткой, как бы тоже я не хочу. Все-таки дача, природа, должно быть много-много зелени. И тут же рядышком у нас будет и огородик. Потом как-то огорожу эту зону отдыха от зоны огорода. В общем, все еще впереди. Мы в конце концов только начали. В том состоянии, в котором мы зашли вообще на эту дачу. Да, кто не знает, можете посмотреть мои первые видео и глянуть вообще, как это все было. Для новичков, кто впервые на канале, то эту землю очень долго не обрабатывали. Здесь все было настолько заросшее, что ну, в ужасном, короче, состоянии было. И решила я эти нарциссики все наши, те, что упали, да, как говорится, от ветра лежат, забрать домой. Потому что погоды сейчас плохие, на дачу навряд ли мы приедем. А дома будет радовать глаз. А чего нет? Аромат великолепный. Всем спасибо.